Итак, всем привет! Находимся на высоте установки секционные ворота повышенного подъема. Хочу объяснить, как работает храповый механизм для тех, кто в этом ничего не понимает. Итак, вот он сам храповый механизм. Вот язычок, который держит. Вот, соответственно, сама пружина. В натянутом положении пружина находится вот в этой стороне. Как только пружина начинает обрываться или лопается, сработает механизм, который фиксирует весь вал, соответственно, ворота никуда не падают.